Мгм. Добрый день. Меня зовут Ключникова Ирина. Я в компании 2,5 года. Могу рассказать мой самый существенный результат. А, У меня много лет меня беспокоил кашель, который обострялся весной, осенью до такой степени, что я, когда ехала, допустим, когда ехала в транспорте, то от моего кашля люди шарахались вроде бы как, но им же не объяснишь, что это вот просто першит горло, что это как или ларингит, или фарингит, что это не заразно, но кашель такой был. И я постоянно, если была на каких-нибудь мероприятиях, на концерте, в театре, мое местечко было с краю, чтобы при приступе кашля я могла выйти и не мешать людям смотреть действия. Вот. С приходом в компанию я принимала продукт полностью всю систему, и когда меня спрашивали, что какой твой результат, я как-то и вроде нет у меня никакого результата, что-то ощутимого, я не помню. А потом поймала себя на мысли, что прошла весна, осень, а у меня нет таких приступов, что я не встаю ночью, чтобы попить кипяточку, чтобы прошел мой кашель. И вот меня это очень радует. Я думаю, что это очень существенный, хороший результат. Все, благодарю компанию за такой прекрасный продукт.